Извините, я хочу почитать его стихи. Я ненавижу в людях ложь. Она порой бывает разной, весьма искусной или праздной, и неожиданной, как нож. Я ненавижу в людях ложь, и негодую, и страдаю, когда ее с улыбкой дарят, так что сперва не разберешь. Я ненавижу в людях ложь, от лжи к предательству полшага, когда-то все решала шпага, а ныне старый стиль не ложь. Я ненавижу в людях ложь, и не приемлю объяснений, ведь человек как дождь весенний, и как он чист, апрельский дождь, я ненавижу. Так, еще одно. Можно? Живу не так, как бы хотелось. Заели суета и быт, и осторожность, а не смелость порою мной руководит. Живу не так, как мне мечталось, когда я пылок был и юн, и только музыка осталась от тех незнавших фальши струн. Живу не так, как нас учили ушедшие учителя, когда судьбу земли вручили, о чем не ведала земля. Живу не так, но слава Богу, я различаю свет и мрак, и не судите слишком строго, вы все живущие не так.